Всем привет, ребята! Вы на канале Ксения Мейк. Как вы поняли по названию этого видео, что у меня сегодня опять влог. Мне просто захотелось, я вот давно не снимала влог, вернее, предыдущее, которое было видео на канале, у меня там и так влог, просто захотела опять снять влог. Сейчас у нас уже май месяц, уже потеплело, что я так могу выйти гулять. Поэтому сейчас я собираюсь идти на Днепр. Пошлите со мной. Уже все приготовили, взяли, я взяла игру, покушать взяли и будем идти в посадку. Днепр, посадка. Все, ребята, мы уже вышли, на улице у нас очень тепленько, плюс 23 градуса или даже плюс 24. Сейчас зайдем в магазин. Зайдем в магазин, еще что-то купим. И я одеваю маску. Я уже одела маску в магазину. Вообще маску я одеваю только в магазине. На улице я не одеваю маски. Ребята, мы уже вышли с магазина, купили сыр косичка и, знаете, как рыба такая есть, засушенная рыба, много разных таких вкусняшек купили. И там у нас дедушка, бабушка и мой папа ждут нас, они там рыбачат, рыбу ловят. Я покажу вам. Мы уже подходим, мы уже сейчас заходим по такой дорожке, там мы входили. Вот поезд детский железнодорожный ездит, а сюда мы заходим, и там у нас будет река. Покажу вам. Не река, а как бы такой прудик. Так вот идем мы. У нас очень тепленько. Сейчас будем искать бабушку и дедушку. Что? Семечки? Смотрите, сколько одуванчиков. Тут много разных всего растений каких-то. Все, ребята, мы уже пришли. У нас очень теплая погода. Сейчас покажу. Мы немного уже перекусили. Сейчас у нас чуть-чуть похолодало. Вернее, не похолодало, просто тут ветерочек. Вы как видите, вот листья шумят. Поэтому волосы разлетаются, поэтому чуть-чуть прохладно. Но я кофточку еще одела. А так нормально. Мы покушали. Еще у нас есть вкусняшки, пирожочки. И будем играть. Я взяла с собой, игру «Кто я?» и взяла раскраску антистресс. Я вам покажу сейчас. Я сказала, попалась, вернее, взяла. Вот у меня тут такой фламинг нарисован. Это крючочек. Тут у меня лежит телефон. Все, сейчас покажу. Ребята, мы сейчас походим, погуляем. Там у нас видите, камыши. Сейчас я приближу. Вот там у нас камыши, озера. У нас там папа рыбку ловит. У нас мы, кстати, всего лишь одну пока что словили, из-за того, что вы, как видите, очень шумно и большой ветер. Мой рюкзак, я его уже открыла. С собой я взяла, вот тут у меня фломастеры лежат. Потом у меня вот эта раскраска антистресс. Тут рисовать. Можно тут цветочки, много всего. Так, и взяла пакетки вот это. И взяла игру «Кто я?». Кто знает, такая игра «Кто я?». Тут карточки. Сейчас покажу вам, достану хоть одну. Типа «Кто я?» на украинском. И типа кепка. Вот так вот. Сейчас еще покажу, что мне попало. Идем гуляем. Просто мы там сидели. Я взяла с собой раскраску антистресс, я говорила, игру. Сейчас, может быть, порисую. Вот так вот. Кстати, я хочу посмотреть лягушки и ежика. У нас тут где-то есть. Так, ребята, смотрите, кто я. Вот, это я. Так, я живая. Нет. Я предмет? Нет. Я что, не предмет? Нет. А я растение? Нет. Нет? Это профессия? Нет. Блин, а что это может быть? Я из канцелярии? Нет. Ну-ка, давайте. Ва. Тихо, не надо мне подсказать. А так, это съедобное, да? Еда. Да. Это сладкое. Нет. Это, это что-то из обычной еды, как типа картошечка. Нет.
Это овощ. Это как нарезка. Тихо, тихо. Это сыр? Да. Сыр? Бабушка сказала нарезку, сразу узнала. Так, теперь ты, бабушка, выбирай. Сейчас последняя игра, и потом я тебе пока другое поиграем. Сейчас пойдем. Ку-ку! Так, ребята, вот моя бабушка. Кто я тебя? Не бойся, я тебя не снимаю. Хоча б не Да спугалися. не бойся, бабушка. Ну, Давай, загадывай. хто я? Предмети? Да, это предмет. Що ж це предмет? На ньому сидять, спять? Нет. Это чуть-чуть с бабушкой, да, бабушка, поиграли в игру. Еще поиграли в правду или действие. А сейчас я хочу отдохнуть, поспать, полежать. У меня такая надувная подушечка, хорошо. И кресло тут, и я буду лежать, спать. Ребятки, мы сейчас кушаем такие вкусняшки. Рыбки. Сейчас покажу вам. И вот они. Я люблю такие. Они как маленькие. Путасу сушеная, соленая. Ну, такие вкусняшки. Ребята, я лежу в кресле. Прям вот так. Вот видите, ножки лежат. Ну, я вообще не помещаюсь, но лежу. Закрываюсь свитером таким, чтобы солнце не так сильно грело. Мы все-таки в тот раз не ходили гулять. Я говорила, пойдем погуляем. Мы просто тут ходили посмотреть. Так, туда потом пойдем. Хочу погулять пойти. А сейчас посплю. Идем гулять. Бабушка! Жду бабушку. Бабушка! Бабушка, пошли. Ох, мы всего лишь словили 3 или 2 рыбки. Я не знаю. Почему? Из-за того, что, видите, вы, ветер. Очень большой ветер. Ветер такой. Видите, листья все шуршат. Привет, это моя бабушка. Вот. Идем, солнышко у нас. Сейчас будем фотографировать. И идем. Смотрите, какое огромное дерево. Пошлите, я буду пробовать на него залазить. Не, ну я не залезу на него, потому что тут нету таких, типа как, знаете, лесенок. Ой, залазим. Короче, я на него не смогу залезть. А так хотелось бы туда залезть. Да смотрите, я, короче, сейчас на дереве, вот. Сейчас покажу вам. Сейчас будем уже собираться домой, потому что уже так похолодало немного. Но мне лично нормально. Идем, идем. Ой! Фу, я же испугалась. Думала, какой-то паучок залез. Идемте, я вам покажу. Кто еще не подписан на мой канал, подписывайтесь. Если у вас кнопочка красная, то обязательно нажмите на нее, и она станет серой. Ставьте лайки. Спасибо. Ребята, что мне делать? У меня есть одна идея. Ой, это кто? Привет, я тут. Мне скучно. Угадайте, ребята, где вообще, как я так это снимаю? Сейчас я вам расскажу, как. Это новый эффект. Ребята, мы сейчас будем уже собираться домой. И знаете, сейчас в чем прикол? В том, что это никакой... Ой, это вообще не какая-то... Вот это мне сейчас держится телефон. Это не на штативе, не на селфи-палке, не на какой-то штучке. Просто это в таком мешочке. Я сейчас вам покажу, что это за мешочек. Вот, я сюда положила телефон. И вот так вот получается, сейчас покажу. Вот так вот. Опа, тут сейчас не видно, но типа вот так вот можно снимать. Вон, через сеточку.
Ладно, шучу. Мы сейчас уходим. У нас тут так хорошо. Мы 6 часов тут побыли. Вообще супер, бомба, но мы уходим. Это мы уже пришли, я уже помыла голову. Мы сейчас будем ужинать, и у мамы новый рецепт. Вернее, она это увидела в Инстаграме. Она заморозила обычное яйцо куриное. Его она почистила. И вот получится получится мини яичница мини. Сейчас покажу. Смотрите, вообще супер бомба. Чтобы вообще как оно будет, когда приготовится, я покажу.